минувшую субботу, 28 июля, самый молодой город Петушинского района Костерево отметил свое 26-летие. К своему дню города местные жители подготовились основательно. Центром праздника стал городской парк культурно-досугового центра, который принимал своих жителей и гостей. Концертные и танцевальные площадки, расположенные в разных местах парка, заманивали всех прохожих. Ярмарки, шашлычные, летние кафе и даже парк аттракционов работали без остановок и завлекали своей яркостью и красотой. Девчонки, вы здесь живете? Мы выросли здесь и 3 года уже живем в Москве. Но каждый год мы приезжаем на этот праздник, потому что нам очень нравится. Да, нам нравится, мы вообще здесь родились, здесь жили всегда, мы здесь бываем каждый год. Здесь вообще здорово, это самый главный праздник, где собираются все и встречаются старые друзья. Что бы вы хотели пожелать городу? Я думаю, самое главное процветение, чтобы он разрастался, был больше. Но самое главное, чтобы дружба всегда оставалась между людьми. Главное, да, дружба. А почему вы уехали из города? Ну, на то, честно говоря, личные причины. А так, в принципе, надо расти, развиваться. И, в принципе, там учеба. Главное, учеба. А потом, может, вернемся, мало ли. Вы жители города Костерево? Да. Вы каждый год приходите на праздник? Ну, в общем-то, да. Вам нравится праздник? Конечно. Конечно. А что особенно вам нравится? Ну, в общем-то, все нравится. И организация праздника, и артисты хорошо выступают. Ну, все нравится. А что бы вы сделали, чтобы улучшить город? Ой, да вообще-то много чего. Ну, например? Так, ну, например, чтобы вообще город улучшить. Ой, да, во-первых, ну, сейчас, конечно, идет ремонт домов, но еще бы поинтенсивнее ремонтировать дома. Ну, так-то, мне кажется, меня все устраивает в нашем городе. А что бы вы могли пожелать? Ой, я пожелаю нашему городу еще больше развиваться, еще больше процветать, ну и еще больше, как сказать, чтобы жизнь наших граждан становилась еще более комфортной, хорошей. Вы жители города Костерево? Я коренной житель, но живу в Москве, местный. А почему вы уехали в Москву? Работы не было. Вам нравится праздник? Да, каждый год я приезжаю сюда на него. Специально для праздника. А что бы вы могли пожелать городу Костерево? Дорог, здоровья жителям. Нравится жить в своем городе? Да, в общем, город Костерево нам нравится. Молодой, красивый город со старинными задатками. Побольше чистоты городу, добра и производство, чтобы развивалось с успешным. Вроде бы все. А как организован праздник? Вам нравится? А праздники у нас каждый год организуют нормально, нравится. Нравится жить в городе Костерево? Нравится. А что бы вы изменили в городе, чтобы лучше было еще? Дороги. Только дороги? Да. А как организован праздник? Вам нравится? Прекрасно. А что особенно нравится? Много конкурсов. Весело. А что бы вы могли пожелать городу? Костереву здоровья, счастья, успехов, веселья. Чтобы все было прекрасно в жизни. В этот день на стадионе КДЦ проходила игра первенства Владимирской области по футболу между командами «Темп» Костерево и «Труд» из города Лакинск. В результате хозяева поля одержали внушительную победу со счетом 10-0, а впервые между таймами все многочисленные зрители стали свидетелями увлекательного зрелища, показательных выступлений парашютистов Ивановского аэроклуба, которые демонстрировали свое виртуозное мастерство. На протяжении всего праздника над городом разносились звуки самолета Ан-2, который периодически выбрасывал парашютистов с российскими флагами, цветными дымовыми шашками, пиротехникой. Все это придавало привлекательность и торжественность всему празднику.
Гости праздника могли услышать музыку 80-х и 90-х годов в исполнении вокально-инструментальных ансамблей, современной песни вокальных групп и замечательных солистов, а также наслаждаться зажигательными танцами лучших шоу-балетов. Не остались без внимания любители рок-музыки. Для них на отдельной концертной площадке выступали рок-группы Петушинского района. День города Костерева – это не только концерты, но и огромный выбор аттракционов для всех желающих. Для самых маленьких работали карусели, мини-мобили, огромное количество ярких и привлекательных батутов. Многие радовались катанию на пони. Взрослые могли испытать себя на храбрость на экстремальном аттракционе «Шрек», проверить свои возможности на бешеном быке, измерить силу на различных силомерах. Жителей и гостей города Костерева поздравили глава города Костерева Александр Михайлович Гончаров. Я думаю, что праздник сегодня будет удачным. Счастья, здоровья, успехов, благополучия. Глава Петушинского района Алексей Дмитриевич Середа. Поздравляю вас с сегодняшним праздником, Днем города Костерева. Хочу в этот день наградить руководителей вашего города от администрации Петушинского района грамотами за ту работу, которую они сделали за последние 2 года. Награждается Александр Михайлович Гончаров. Но если, дорогие друзья, расценивать награду от Петушинского района, то это награда не главе города Костерева, а всем горожанам. Я считаю, что это заслуга всех жителей нашего славного города Костерева. Почетная грамота награждается Беслепкин Александр Александрович, председатель Совета народных депутатов города Костерева. И почетная грамота награждается Кленов Владимир Прохорович за громаднейшую работу, которую он ведет за последние годы по газификации, по строительству котельных. Я считаю, что город Костерева буквально, ему повезло. Ну а всем жителям города Костерева я дарю вот этого петуха, символ нашего Петушинского района. Спасибо! Председатель Совета народных депутатов города Костерева Александр Александрович Безлепкин. Народных депутатов поздравить вас. Примите самые искренние поздравления с Днем города. Всего вам доброго, с праздником вас! Представитель администрации Владимирской области Сергей Михайлович Гудков. Большого жизненного счастья и успехов во всех ваших добрых делах и начинаниях. А вашему прекрасному городу благополучия и процветания. И позвольте в этот день вручить почетные грамоты администрации Владимирской области и благодарность за успехи в профессиональной деятельности, многолетний добросовестный труд, большую общественную работу. И в связи с Днем города Костерева почетной грамотой администрации Владимирской области награждается главный врач муниципального медицинского учреждения Костеревская городская больница Богатова Наталья Анатольевна. За успехи в профессиональной деятельности, многолетний добросовестный труд администрация Владимирской области выражает благодарность краеведу, организатору краеведческого музея города Костерева Кочуевой Марии Афанасьевне. Администрация Владимирской области выражает благодарность за большую общественную работу и в связи с Днем города Костерева председателю уличного комитета города Костерева Титановой Екатерине Васильевне. Заведующая отделом культуры администрации Петушинского района Любовь Михайловна Зимбаева. Я желаю вам всем сегодня хорошего настроения, желаю вам всем творческих успехов и долголетия. Глава поселка Вольгинский Евгений Алексеевич Простяков. Прекрасного. Всего вам самого хорошего. С праздником. Спасибо. День города Костерева – это концерты, театрализованные представления, конкурсы, танцы, выступления профессиональных и самодеятельных коллективов из Москвы, Владимира, Иваново и других городов России. Желаем городу Костерева процветания, благополучия, ровных дорог, чистых тротуаров,
а жителям города здоровья, счастья и всегда приятного отдыха.